Теніс, харківський центр «Унікорд» вважається одним з кращих у межах колишнього союзу. І, взагалі, він розвинається в всупереч логіці, розпочато було його будівництво тоді, коли нічого спортивного у колишньому союзі не будувалося і навіть це було заборонено. І зараз, коли багато Шкіл о, припиняють своє існування, Центр не лише працює, а розвинається і навіть поєднує, здавалося б, не дуже то сумісні, як на ці часи, речі. І реальну масовість, і насправді високі спортивні результати. Ось е, про те, як виступають у нинішньому сезоні е, тенісісти. Наша розмова з Валерієм Бурком. Валерий Петрович, ну, у теннисистов в жестком смысле каникул не бывает, и все-таки сейчас какое-то традиционное, скажем, ну не межсезонье, на перерыв между двумя половинами сезона. Как вот можно оценить выступление ваших воспитанников, представителей клуба «Уникорд» в этой вот первой половине сезона? И, разумеется, в первую очередь я бы хотел, чтобы вы рассказали чуть подробнее о выступлениях Дмитрия Полякова. Ну вот как раз о Диме сейчас говорить очень трудно, сложно, потому что Несколько месяцев тому назад, в феврале, в конце февраля, он перенес тяжелую операцию. Для спорта это тяжелая операция. Операцию Миниска. И спортсмены знают, что после нее трудно прийти в себя в полном смысле этого слова. И физически, и психологически. И вот то, что мы начали играть, пока, конечно, нас не удовлетворяет. Хотя мы сыграли несколько турниров, включая и Френч Оупен. И Уимблдон ⁇ это турниры большого шлема, и мы туда попали. И большой, огромный турнир в Гамбурге. И вот из всего того, что мы сыграли пока наиболее успешным, явилось выступление Полякова в паре с новым, так сказать, хорватским теннисистом, вернее, со старым югославским, теперь хорватским теннисистом, Гораном Пропичем. В Гамбурге, где они вдвоем заняли место в полуфинале, проиграли в полуфинале Эмилио Санчесу и Казалу, это одна из сильнейших пар мира. Вот это было успешно, а теперь мы будем стараться, конечно, не подвести самих себя, естественно, любителей тенниса, и харьковчан, и всех остальных украинцев наших, чтобы к концу сезона как-то воспрять и восстать из пепла мой, потому что сейчас ситуация очень тяжелая, я говорю откровенно. Будем надеяться, что Диме удастся как можно быстрее выйти на свою оптимальную форму.